Здравствуйте. Видно меня, слышно, нет? Сегодня у нас среда, 14 часов по якутскому времени, значит, очередное видео от Единого ресурсного центра. Меня зовут Ядрей Вячеслав, юрист Единого ресурсного центра. Предоставляю услуги в основном по вопросам регистрации некоммерческих организаций. Вот тема сегодняшнего эфира – это создание некоммерческих организаций. Не очень интересно для зарегистрированных некоммерческих организаций. Для вас я, конечно, ничего нового сказать не могу. Но для вас у меня есть новости, две новости, по крайней мере. Первая новость – это продлены сроки сдачи отчетности некоммерческих организаций перед Минюстом до 1 июня включительно сего года. Постановлением правительства Российской Федерации от 15 апреля, в последний день сдачи отчетности, вышло такое постановление за номером 505. Вторая тема у нас касается новости от Единого ресурсного центра, которая будет называться «Исследование потенциала гражданского общества». Исследование будет проходить с использованием Google анкетирования. В некоторых районах в связи с низким качеством интернета будет применен наиболее оптимальный способ. В исследовании примут участие некоммерческие организации, социально ориентированные, население республики. По итогам исследования будет сделан анализ о развитии некоммерческого сектора, о его проблемных зонах, в какой поддержке и ресурсах они нуждаются. А самое главное, результаты исследования помогут нам вместе с вами выработать ряд конкретных предложений и мер поддержки для некоммерческих организаций в органы власти. Поэтому призываем всех некоммерческих организаций и жителей республики принять активное участие в исследовании. Переходим непосредственно к теме эфира – создание некоммерческих организаций. Постараюсь рассказать, так сказать, кратко, общими словами, своими словами, чтобы не занимать много времени, вашего драгоценного времени. Начнем традиционно с понятия, что такое некоммерческая организация. Некоммерческая организация – это у нас такая организация, которая создается ради каких-либо общественных благ, не имеющие извлечения прибыли в качестве основной цели и не распределяющие данную прибыль между ее участниками. Тем не менее, некоммерческие организации вправе заниматься предпринимательской деятельностью, если это соответствует целям создания некоммерческих организаций. Об этом должно быть указано в их уставе с указанием всех конкретных видов предпринимательской деятельности. Вообще, некоммерческая организация – это такое общее понятие. Оно состоит из организационно-правовых форм. Эти все формы указаны в Гражданском кодексе Российской Федерации. Я озвучу самые такие распространенные на практике формы, такие как общественная организация, затем часто используется автономная некоммерческая организация, фонды, менее распространенные идут уже общины коренных малочисленных народов Севера, общественные движения, частные учреждения, ассоциации либо союзы. Вот, это примерно там еще указаны в Гражданском кодексе, мы их брать не будем. Это те организационно-правовые формы, которые регистрируются через Министерство юстиции, либо ее территориальные органы. В нашем случае в Республике Саха-Якутия находится территориальный орган Министерства юстиции, он называется Управление Министерства юстиции Российской Федерации по Республике Саха-Якутия.
находится по адресу город Якутск, улица Амосова, 18. Кстати, отчеты вы можете сдавать непосредственно в Минюст. На первом этаже у них имеется ящичек такой почтовый перед лифтами. Вы туда можете скинуть, либо можно скинуть через портал Минюста, через интернет. Лучше делать, конечно, через портал. Во-первых, карантин. Во-вторых, вы убиваете сразу две обязанности некоммерческих организаций. Это, во-первых, сама сдача отчетности. Во-вторых, обязанность публиковать эту отчетность в средствах массовой информации, либо в интернете. Вот. Перейдем дальше к теме эфира. Кто может выступать учредителем некоммерческих организаций, либо членом для членских организаций? Учредителем некоммерческих организаций может выступать любой гражданин Российской Федерации, достигший 18-летия, а также юридические лица. Каждая организационно-правовая форма имеет требования к количеству учредителей, и к юрлицам тоже имеет свои, если юрлицо выступает учредителем, свои требования. Например, будем брать для примера всегда общественную организацию. Для создания общественной организации требуется не менее 3 физических лиц, учредителей, то есть меньше нельзя, больше можно. А также, если выступают учредителями юрлица, то эти юрлица обязательно должны быть общественными объединениями, то есть либо общественная организация, либо общественное движение. Иные юрлица учредителями для общественной организации выступать не могут. Вот. Иностранные граждане, лица без гражданства также могут выступать в качестве учредителей. Кто не может выступать учредителями? Иностранные граждане, лица без гражданства, в отношении которых принято решение о нежелательности их пребывания на территории Российской Федерации, не могут выступать учредителями. Также лица, в отношении которых, ну, скажем так, лица, связанные с экстремизмом и терроризмом. В законе указано целых 4 пункта по этому поводу. Кто не может участвовать, я их обобщил в один и назвал, что лица, связанные с экстремизмом и терроризмом. Также не могут быть учредителем лица, которые не соответствуют требованиям, предъявляемым к учредителям, и лица, находящиеся в местах лишения свободы по решению суда. Детские и молодежные общественные организации имеют возрастной критерий для членства. Например, для молодежной общественной организации членами могут выступать с 14 лет граждане Российской Федерации, а для детских общественных организаций с 8 лет. Что нужно для того, чтобы создать некоммерческую организацию? Для этого нужно подготовить целый пакет документов. Перечень документов следующий. Устав в 3 экземплярах, решение о создании некоммерческой организации в 2 экземплярах. Решение может быть оформлено в форме протокола, либо выписки из протокола, если это общее собрание учредителей, либо решение единственного учредителя. Заявление о форме R11001 в 2 экземплярах и документ об уплате государственной пошлины. Представляется оригинал. Как можно сдать документы? Весь этот пакет документов в Министерстве юстиции. Есть 4 способа. Да? Так, это если сдать в Минюс, прийти непосредственно заявителем с предоставлением документа, удостоверяющего личность, и сдать весь пакет документов. Это раз. Можно не лично, а направить документы через представителя, но для этого нужно оформить нотариальную доверенность на этого представителя, который будет сдавать документы, и
возможно получать документы. Также можно сдать документы через почту. И четвертый способ можно сдать через портал госуслуг. В этом случае требуется электронная цифровая подпись, но зато не уплачивается госпошлина в размере 4000. Вот. Пройдемся по документам из этого перечня. Устав – это у нас основной учредительный документ каждого юридического лица, должен содержать в себе наименование, организационно-правовую форму, местонахождение. Не обязательно указывать адрес, достаточно указать местонахождение, предмет и цели деятельности, виды деятельности. Хотелось бы остановиться на видах деятельности. Нужно указывать в уставе виды деятельности без употребления слов, таких слов, как иные виды деятельности, другие виды деятельности и так далее. Должен быть перечень конкретный, без додумывания различных видов деятельности. Права и обязанности организации, права и обязанности членов, их прием и выход из состава. Это если организация членская. Порядок управления органов, их компетенция, порядок внесения изменений в устав, порядок ликвидации, реорганизации, источники пополнения имущества, судьба этого имущества после ликвидации. Решение о создании. Решение о создании должно включать в себя дату, место, время, сведения о лицах, участвующих в собрании. Нужно указывать фамилия, имя, отчество полностью, а не только инициалы. Да? Зато данные паспорта, прописку, ИНН и так далее указывать не обязательно. Результаты голосования должны быть по каждому вопросу. Это если у нас общее собрание учредителей. В вопросе о создании некоммерческой организации голосование обязательно должно быть единогласным. Какие вопросы должны быть озвучены в повестке дня решения о создании? Так, решение о создании должно быть, да, некоммерческой организации, должно быть решение об утверждении устава, проекта устава, решение об избрании всех органов, которые отражены в уставе. Также должно быть отражен порядок, размер, способ минимального размера имущества некоммерческой организации. Минимальный размер некоммерческой организации имущества у нас 10 тысяч, такой же, как и уставной капитал общества с ограниченной ответственностью, не менее 10 тысяч. Вот. И обязательно должно быть такой вопрос, как о порядке совместной деятельности учредителей при создании некоммерческой организации. Вот. Заявление. Заявление R1101 называется «Заявление о государственной регистрации юридического лица при создании». Заполняется в соответствии с требованиями. Заявление, формы заявлений и требования утверждены приказом Федеральной налоговой службы. Кому интересно, могу озвучить реквизиты. Приказ Федеральной налоговой службы от 25 января 2012 года за номером ММВ-7-6, касая 25 собака. Вот. Согласно этому приказу, заявление является универсальным, единым для всех юрлиц, для всех организационно-правовых форм, поэтому данное заявление нужно заполнять не полностью, заполняются только соответствующие листы, соответствующие пункты в соответствии с требованиями. Данное заявление подписывается заявителем, подпись проставляется обязательно черного цвета, черным цветом.
Кто может выступить в качестве заявителя? В качестве заявителя при создании может выступить только учредитель, либо один из учредителей. Вот. В случае, если, например, в общественной организации председателем избран не один из учредителей, а приглашенный и принятый в членство гражданин, то он не может выступать при создании заявителем. Имейте в виду. Вот. В случае, если заявитель непосредственно сдает документы в Министерство юстиции лично с представлением документов об удостоверении его личности, тогда нотариальное заверение отпадает. Не требуется нотариальное заверение его подписи. Но в данный момент, во время карантина, Минюстом такой прием, физический прием не осуществляется, поэтому вам необходимо сдавать по остальным способам подачи документов. Это у нас либо через почту, либо через портал госуслуг с использованием электронной цифровой подписи. Вот. И размер госпошлины. Размер госпошлины у нас 4000. В налоговом кодексе имеются скидки для определенных форм. Не для определенных форм, для политической партии есть скидки и для Общероссийской общественной организации инвалидов и ее структурных подразделений. Только для этих двух видов некоммерческих организаций предоставляются скидки. Для всех остальных форма размер госпошлины 4000 при создании. Вот. При отказе в государственной регистрации данная госпошлина сгорает, если вы сдали в бумажном виде. Вот. Требования к наименованию. Пройдемся по наименованию. Много ошибок делается и вопросов задается по наименованию. Наименование некоммерческой организации должно включать в себя две части. Это у нас обязательное и произвольное. Остановимся на обязательной. Что нужно в обязательном порядке указывать в наименовании некоммерческой организации? Организационно-правовая форма должна быть обязательно в наименовании, в официальном наименовании некоммерческой организации. Не обязательно указывать, некоммерческая организация. Например, некоммерческая организация, в скобках фонд, некоммерческая общественная организация. Этого не обязательно делать. Указав организационно-правовую форму, она уже относится к некоммерческой организации. Также территорию деятельности необходимо указывать для общественных организаций, общественных движений. Территории у нас для общественных объединений делятся на местное, региональное, межрегиональное и общероссийское. Местные у нас это, если территорию деятельности указываете, например, город, село, наслег, улус, ну и все. Это у нас относится к местным общественным организациям. Если вы указываете всю республику, региональная, если у вас имеются филиалы и отделения, либо структурные какие-либо подразделения в других субъектах Российской Федерации, вы можете уже называться межрегиональная общественная организация. Ну и общероссийские у нас называются те, у кого имеются филиалы и представительства, отделения, зарегистрированные в более половине субъектов Российской Федерации. Их у меня, то есть не у меня, их в Российской Федерации, если мне память не изменяет, 85 на данный момент. Также в наименовании некоммерческой организации обязательно должно быть содержаться характер деятельности, указывать на характер деятельности некоммерческой организации. Какие требования дальше, да? Слово «Россия» и «Российская Федерация» и производные от них без разрешения в установленном порядке использовать нельзя.
Также нельзя использовать наименование органов государственной власти, местной власти и существующих политических партий. Можно использовать в наименовании слова на языке народов России, но для этого требуется перевод прямо в официальном наименовании, либо подтверждающий документ, что данное слово не переводится на русский язык. На практике используется справка с Института гуманитарных исследований о том, что данное слово не переводится на русский язык. Этот институт находится по адресу город Якутск, улица Петровского, 1. Данная справка платная. Также можно использовать в наименовании имя гражданина, но к этому имени тоже требуется документ, удостоверяющий, то есть подтверждающий правомочия на их использование. Можно использовать письменное согласие этого человека, чье имя используется в наименовании, либо при невозможности им лично дать согласие, например, он является умершим, без вести пропавшим, то можно письменное согласие использовать ближайших родственников. Символика. Любая некоммерческая организация вправе иметь символику, описание которой должно содержаться в их уставе. Требования к символике. Символика не должна совпадать с государственной символикой, символикой органов государственной власти, вооруженных сил и других войск, политических партий, запрещенных эмблем и символов. Не должна порочить государственный флаг, герб и гимн Российской Федерации, субъектов Российской Федерации, муниципальных образований, иностранных государств, не должна порочить, оскорблять расовые, национальные или религиозные чувства. Сроки рассмотрения Министерством юстиции пакета документов следующий. С даты поступления документов 29 календарных дней для принятия решения в отношении общественных организаций, общественных движений и религиозных организаций. 21 день для политических партий и 13 рабочих дней для иных некоммерческих организаций. В отношении, то есть при ликвидации, срок рассмотрения 3 рабочих дня. При рассмотрении документов Минюст выносит свое решение в случае, если он примет решение о регистрации вашей некоммерческой организации, то по межведомственному взаимодействию Минюст направляет документы в налоговую службу. Для Республики Саха-Якутия налоговая служба называется Межрайонная инспекция Федеральной налоговой службы номер 5, которая на 5-й рабочий день вносит сведения о вашей организации в единый государственный реестр юридических лиц. И говорю, с этого момента, с этого дня ваша организация считается созданной как юридическое лицо и включаются все права и ваши обязанности по нему. Так, хотелось бы еще пару нюансов обратить внимание при создании, чтобы вы обращали внимание на пункт 4 статьи 65.3 Гражданского кодекса для корпораций, например, общественной организации. В случае, если у вас количественный состав постоянно действующего органа управления, назовем его совет, состоит из менее 4 членов, то председатель, единоличный исполнительный орган, не может входить в состав совета и не может быть, в любом случае, не может быть руководителем этого совета, например, председателем совета. Вот. Следующий нюанс. Вы можете обратить внимание на часть 5 статьи 8 Федерального закона об общественных организациях, в общественных объединениях, согласно которой
некоторые вопросы, относящиеся к исключительной компетенции высшего органа управления, это у нас общее собрание членов, либо конференция членов, можно передать постоянно действующему органу. Например, избрание председателя и досрочное прекращение его полномочий. Вот, хотелось бы еще сказать про ответственность. Как и любое юридическое лицо, некоммерческая организация несет обязанности, несет ответственность от административной до уголовной. Вот поэтому, если у вас нет желания работать, вы не являетесь настоящим общественником, не хотите, нет заинтересованности работать в этой части, то хорошенечко подумайте, прежде чем создавать некоммерческую организацию. Некоторые, даже многие, создают некоммерческую организацию ради одного участия в грантах. Но грант – это у нас конкурс, на конкурсной основе там все оформляется. В случае невыигрыша пропадает интерес у этого человека, начинаются какие-либо проблемы, вызовы в суд, он забрасывает эту организацию, начинаются вызовы в суд, начинаются идти штрафы, нервотрепка и так далее. Поэтому еще раз повторюсь, прежде чем создавать некоммерческую организацию, подумайте 2 раза или даже 3. Вот, на этом я буду, наверное, заканчивать. Если нет вопросов, буду прощаться с вами. Вы можете обращаться в единый ресурсный центр по телефону, по электронному адресу, который указаны под видео. Я понимаю, что озвучил только общую информацию. Когда вы уже непосредственно начнете заниматься лично документами, у вас обязательно возникнут какие-нибудь дополнительные вопросы. Так, появился первый вопрос. Как получить консультацию по экспертизе устава? Обращаясь в единый ресурсный центр, вы можете либо скинуть свой проект устава, либо, если вы не имеете своего устава, я могу вам скинуть и образцы документов. Все документы, работаем по удаленке, по электронной почте, как вам удобно. Все документы я могу проверить, перепроверить, провести экспертизу, проконсультировать, посоветовать. Если хотим внести изменения. Но то же самое. Вы можете обратиться к нам, можете предоставить свой проект на соответствие федеральному законодательству, мы его проверим. Если вы хотите какие-то вопросы задать, ответим устно, ответим по WhatsApp, как вам удобно. Можно ли писать слова из названия ОНО с заглавной буквы, например, Центр развития гимнастики? Я думаю, можно. Никаких таких требований в федеральном законодательстве нету, чтобы можно или нельзя писать было бы в наименовании заглавной или не заглавной. Просто имейте в виду, что раз вы указываете в заявлении, то есть в уставе, где нужно указывать полное наименование некоммерческой организации, то в будущем не забудьте, что у вас официальное наименование именно везде с заглавной буквы. Мало ли. Какие формы поддержки НКО в период коронавируса предусмотрены, так как какие-то проекты передвигаются по срокам реализации? Какие формы поддержки? Формы поддержки у нас занимаются другие специалисты некоммерческих организаций. Посмотрите предыдущие видео, какие там, кажется, уже было рассказано, какие формы поддержки осуществляются на данный момент во время карантина.
По вопросам регистрации еще есть вопросы? Ну, тогда буду заканчивать. Призываю всех соблюдать режим самоизоляции, берегите себя, своих близких. Всем до свидания, до новых встреч.